Мир моды – это книга, полная любопытных историй. Одну из них сегодня расскажу вам я, Наталья Ксенчак. Наверняка вы не раз видели фэшн-снимки, где модель утопает в воде. Иногда это может быть девушка в белом платье, лежащая в водоеме, иногда в более утрированном варианте в ванной с цветами. Интересно знать, что этот образ навеян сценой самого поэтичного описания смерти в литературе Великобритании – сценой гибели Офелии, персонажа трагедии Шекспира «Гамлет, принц датский». Трагедия впервые была опубликована в 1603 году, и все эти века литераторы спорят, погибла Офелия случайно или покончила с собой. В произведении ее смерть описывается так. Она старалась по ветвям развесить свои венки. Коварный сук сломался, и травы, и она сама упали в рыдающий поток. Ее одежды, раскинувшись, несли ее, как нимфу. Она меж тем обрывки песен пела, как если бы не чуяла беды или была созданием, рожденным в стихии вод. Так длиться не могло, и одеяния, тяжело упившись, несчастную от звуков увлекли в трясину смерти. Возможно, именно эта загадка, которую Шекспир так и оставил без ответа, и стала причиной повышенного интереса к персонажу Офелии деятелей искусства. Ей посвящали стихи и писали картины. Михаил Врубель, Константин Маковский, Жан-Батист Бертран, Пауль Альберт Штек, Джон Уотерхаус, Ричард Рейдгрейв, Артур Хьюз, Жюль Жозеф Лефебр, Александр Кабанель. Вот лишь небольшой список художников, вдохновленных Офелией. Но самой известной стала работа Джона Эверетта Милли 1852 года. На полотне изображена Офелия, упавшая в реку с венками, которые хотела повесить на ветвях ивы. Она еще жива, но смерть ее неизбежна. Именно этот мистический момент завораживает в картине живописца. Полотна художников вдохновили и деятелей фэшн-индустрии. В сети можно найти бесконечные интерпретации сюжета гибели Офелии. Некоторые из них напоминают произведения Милли. Это девушки в белых одеждах, погруженных в воду с отстраненным взглядом. Например, в 2007 году вышел выпуск корейского Vogue с фотосессией «О моя Офелия». А вот другие примеры. Другие же работы сняты в наполненной ванне, где юная Офелия также гибнет среди лепестков роз. Например, фотосессия для номера 94 от фотографов Софии Санчес и Мауро Манжелло, где в качестве модели несравненная Коко Роша. И вот несколько других примеров. Повышенный интерес деятелей фэшн-индустрии к образу Офелии обусловлен тем, что, во-первых, тема смерти как табуированная шокирует и эпатирует, что так любит мир моды, а во-вторых, образ вечно молодой женщины главный в модной индустрии. Иначе нам бы с вами не предлагали крема от морщин и инъекции красоты. Именно поэтому персонаж Офелии так востребован в фэшн-фотографии. На этом мои истории не заканчиваются. Если вам нравится формат таких небольших видео, то обязательно ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал и всем до встречи. Пока!